Друзья, всем привет! Хочу вам показать интересный вагончик с интересной неисправностью. Смотрите, вот на колесной паре образуется вот такой вот, смотрите, ползун. Переход в навар, смотрите, вот. Еще ползун, короче. Вот видишь, что с колесной парой. Вот с этой стороны. И с другой, сейчас с другой стороны покажу вам. Смотрите, какая штукенция получается, видите? Должны видеть. Я вот так даже поближе проведу. Смотрите. Вот тут вот ползун 4 мм глубина. Так вот, друзья, из-за чего это может получаться? Вот такая вот неисправность. Из-за чего? Это еще навар тут написал. Вот и навар, и ползун. Одновременно. И навар, и ползун. Так вот, из-за чего это может получаться? Из-за каких неисправностей? Первое, друзья, это неисправно тормозная рычажная передача. Ну, во-первых, приборы могут быть неисправны. То есть вот главная часть и магистральная. То есть в основном главная часть неисправна бывает. То есть из-за нее часто не отпускают тормоза. Но обычно меняют обе, потому что магистральная тоже может на это влиять. То есть, друзья, вот эти вот части прибора могут быть причиной этому. Также, друзья, неправильно отрегулирована рычажная передача. Почему ее регулируют, особенно вот это вот маленькая, я вот рассказывал, да. Из-за того, что она неправильно отрегулирована, тоже могут быть ползуны. То есть в процессе колесную пару зажимает, авторегулятор стягивается, вот, и получаются ползуны. Также, друзья, возможен завал в мертвой точке. Вот тут он происходит. То есть вот это вот серьга, да, вот этот кусочек рычага может быть завернут в сторону надрессорной балки, и тогда получается зажимается это колесо, и тоже получаются вот такие вот навары или ползуны. То есть колесо стопорится, и вот такое вот происходит. Также, друзья, может быть из-за самой колесной пары, то есть может быть разрушен подшипник, то есть его может заклинить. Вот. И то есть колесо тоже будет стоять на месте и получаться такие неисправности. Но, друзья, в этом вагоне все же неисправны приборы. Ну, я имею в виду главная часть. Вот такая, друзья, причина. Такое часто бывает. Поэтому здесь по-любому будет замена колесной пары. Ее по-любому нужно оттачивать. Вот. И также замена приборов. Главная и магистральная. Вот так вот, друзья. Нам надо все. Подписывайтесь на мой канал. Ставим лайк, кому понравилось. До свидания.